Закинул. Одного подлещика уже поймал. Поставить куда-то надо сюда. Иди сюда. Ветра-то нету. Пока ветра-то нету, наверное. Все замерзло, черт побери. Все замерзло, не шевелится. Отсюда, наверное, не видно. На чертик поймал, на подъем. Погода 8 градусов. Потеплело немножко. Вчера здесь сидел, прикормил. Сейчас будем, как говорится, пожинать плоды, если она будет. Если она будет. Так, а это-то что у нас? А это-то что у нас? Не хочет. Непонятки какие-то. Непонятно. Не знаю, куда штатив поставить. А может ниже опустить? Наверное, ниже опустить. Ну что, так, есть что-нибудь или нету? Оказывается, нету. Оказывается, с породы уже. Рыбачу на чертика с насадкой. Вот чертик такой с этой желтенькой штучкой. Все-таки начало марта. Ну, клёв-то, наверное, начинается в конце марта, начале апреля. Хороший клев. А так себе еще, можно так сказать. Просыпается только еще рыба. Ладно, пока положим. Чуть заденет, значит это. О, размешал прикормку.
магазин, сухари взял и пшено, и все это смешал, запарил в коробочке. Ну-ка, что тут у нас? Мормышечки, прямо маленькие, хотел сказать легонькие. Лесочка 0,08. Но на это, значит, надо осторожней. Нет, надо сначала проверить, может и здесь ни черта нет, а я... Нет, на месте. Зря панику развел. Вчера был выходной. Народ весь на пруду. В лесу снега мало. Раньше все в лесу тусовались, как говорится. А сейчас снега-то нету. Все здесь, на пруду. Мы вчера тут на буранах катались туда-сюда. На лодке этой, как ее, на воздушной-то подушке по снегу катались. Летал самолетик маленький, потом воздушное крыло. Вот, что-то есть. Стучит. И мой шебуршит. Что-то стучит. Тихонечко на подъем. Раздраконим его. И положим. Пусть поднимает. Ну а на чертика-то все равно играть надо. На чертика-то все равно играть надо. В этом месте клюет только до часу. Вот сегодня поклевочка была во сколько? Это время сколько? Время-то уже 15 минут 9-1 поймал. Ну, прикормил-то пораньше. Да что ты, зараза. Потемну еще. Прикормил потемну. Палатку застопорил на шурупчики эти. Так как ветерок маленький. Но температура ничего, нормально вроде. Жить можно. Оп. Вот сорвалась, зараза. Эх, поторопился, ну ладно. Нет, есть еще. Еще есть. Не сожрали. Значит, подошел. Значит, подошел. Что-то в субботу горло, видать, застудил. Ангина немножко. Хоть выпей. Оп. О, зараза. На подъемчик. На подъемчик-то. Интересно мне там. Тули.
Лунку-то туда ли направил, и нет ли? Сантиметров 50 надо, 70 поднимать. Выше-то подлетчик-то, оп, зараза, выше поднимался, да, сволочь. Но играть-то надо и на опускание тоже. Он и на опускание берет. Он и на опускание берет. И на подъемчик. Ну, паузу сделали. Нету ничего. Но основной-то клев здесь в 10 часов бывает. Да что ты? Что ты, что ты? А это чего досталось, думаю. Есть. На паузу взял. Взял на паузу. Игра, а потом пауза. Ну вот такой скорее. Уже парочку есть. Сожрали. Добавить. Тут у чертика 4 рога, то есть 3 ложки. На другой это. На любой, как говорится, рог повесим. Подошел. Так, надо тут палочка специальная. Она расцепляется. Видео хотели. И опять же шуга собирается тут. Ну, на эту удочку маленькую паузу дадим. Маленькую паузу. На эту попробуем. Попробуем, как говорится, на мормышку поиграть. Сделаем паузу. Нету ничего. А может там и нету ничего. Ну еще разочек поднимем. Выше попробуем.
этаж нету. Нет, есть. Со дна не хочет брать. Ну что ж, со дна не хочет, значит будем на игру. Поиграем. Потешим душу.